теперь медленно. Оригинальная тональность ми-бемоль минор, но для удобства в разучивании буду играть в тональности ля минор. Сначала проиграю просто медленно. Ля минор, а в правый аккорд ми, ля, до. Затем аккорд фа, ля, ре, а бас, ре минор. Септаккорд, а в правой ноты соль диез ми. Затем бас соль диез, а септаккорд от ми. Си, до.
и бас тоже ля. Затем ми септаккорда в правой. Фа, соль, диез, ре. Затем ре, фа, до. Дальше. Ля минор, а в правой ля до ми. Точнее, просто ми. Идет мелодия. Затем ми ля до. Затем си, а септаккорд от ми, а в правой ре, соль, диез, си. Соль, диез, а септаккорд от ми. Ми. Соль, диез, си. Ми, септаккорд, а в правой ми, соль, диез, ре. Ля минор, а в правой до, ми, ля. Затем ми ля до, а в левой ля минор. До минор, до а минор от ля. Си, ля. Затем фа ля ре, а в правой ре. Затем ми септаккорд, а в правой соль, диез, ми. Соль, диез, а септаккорд от ми. Си. Ля минор, а в правой тоже ля. Затем фа, соль, диез, ре. В левой ми септаккорд. Затем ре, фа, до. Затем в левой ля минор, а в правой ноты ми, ми, до. До, минор от ля. Затем фа ре, а в левый бас ре минор. Ля фа. Затем соль диез ми, а в левый ми септаккорд. Повторяется. Ми ля до. Затем ре, соль, ре, ре, соль, диез, си. Ми.
аккорд ми, соль, ре. Ля минор, а правый ля. До ми ля. Затем в левый ля минор, а в правый ми, ля, до. Затем фа ля ре, а в левый ре минор. Затем ми септаккорд, а в правой соль диез ми. Соль диез ре, ре фа до, а в левой ми септаккорд си, и повторяется ми до, а в левой ля минор до минор от ля, ре си, ля, затем фа ре. А в левый ре минор. До. Си. Соль ми. Ля фа. Затем ми септаккорд, а в правый соль диез ми. Если будут какие-то вопросы, пишите. Всем счастливо. Пока.